Цыганы рога в Мариуполь, то автостопом, то пешком. Ростов мне вслед, как филин, ухал, грозил пудовым кулаком. Я там по молодости грешной смутил немало юных дев. На на спину рюкзак надев, исчез трусливый и поспешно. А ней дышала ветром с юга, и по небу плыла филюга, и рыбы шли по облакам, и пес заката кровь. Лакал, а степь травой качал началой, и мне шептало горячо, никак нельзя начать сначала то, что не прожито еще, но будет боли и позора, пора и страха, и стыда. Дыхание мерное, отзор, вело меня невесть куда. Эти девушки Херсона, память сладкая везома, Были времена, из-под век сочится влага, Где она, моя отвага, больше не нужна. Мимолетно, мимо лета, мимо осени раздетой, Беспонтовый Крым, я тогда стремился к понту, Только он за горизонтом был неуловим. Но зато в тумане сонном вижу девушек Херсона, Золото и месть, опрокинутый как Днепровская водица, как любовь и смерть. В том месте, где песни срывались у скал, на злые ножи волк нарезав, глушил я вино за бокалом бокал, но был омерзительно трезв. И женщина та, без которой кранты, Пивунья чертовка из люка, Меня называла привычно на «ты», Но не было слышно ни звука, Поскольку волна нагоняла Волну, и струны рвались у гитары, И женщину эту вовеки одну Судьба мне назначила карой, И берег давно отлежавший пока В ночи догорал, как бумага, Прямо над нами, башкою быка, Маячила тень городака. Спасибо.